в тому, что было и тетушками. Так что, что вы можете сказать? Только, как можно голос не Значит, первое и самое главное, что нет ни одного ни документально подтвержденного там, видео, фото да, какого-то наблюдения нет ни одной бумаги, подписанной нами, например, да, что мы в чем-то участвовали, в том, что, ну, в чем нас в первую очередь обвинили, то, что детушки это одно, а то, что фальсифицировали выборы и отправляли людей на Майдан, да, ну, бить людей, отправляли детушек на Майдан. Лично я этот вопрос поднял, потому что ну, меня это возмутило до предела. А кто особо здесь оказался? Что... Вы В Ну, выложили вот этот список, YouTube. вот этот черный список, э, май, там, как, трибунал Майдана. Ага. Да? Сначала в городе эти листовки, о них я не знал. Потом, вот представьте себе, как я в детской спортивной школе, я в США приезжаю в Хмельницкий, а мне говорят, Сергей, а ты видел, что о тебе написано в интернете? И там читаю вот эту информацию. Тут же позвонил редактору, который мне сказал, что на основании этой листовки, выложенной на, на Фейсбуке в таком-то, значит, на какой-то страничке, есть список, в котором, ну там, все там регионалы, там, прохельники партии регионов, и люди причатны до фальсификации выборов и отправления тетушек на Майдан. Я позвонил человеку и спросил кто, ну, вообще на основании чего. Он сказал, на основании списка. Кто этот список составлял? Говорит, мы пытались связаться с организацией, но они подпольная организация. В общем, чтобы вы все поняли, я эту организацию, ну, я с ней связался. Я на эмоциях написал им там кучу гадостей, таких всяких, ну, угроз. Ну, в принципе, написал то, что, что чувствовал там. Пообещал конкретно, что найду каждого человека, который облил меня грязью. Люди со мной через журналистов со мной связались. Да? Они сказали, что мы за два дня, если не находим никаких там опровержений, да, вернее подтверждения этой информации, мы извинимся. И они публично извинились. Но перед этим вспомнили вот этот случай, который был под домом культуры. Значит, когда приехала Фарион, представляет им свою книгу. Был Сабий, был Мирный, были депутаты. Каменецкие свободы. С Мирным на улице общались? Да. Ну, в общем, ситуация, ситуация такая. Значит, Неужели вот вот сейчас мы пришли, мы пришли конкретно посмотреть, чтобы был порядок, чтобы не было, вот нас не подставили, не было наших спортсменов, да? Мы хотим отстоять свое имя и свое мнение. Мы ходили навстречу Кличко, когда приезжал, да, когда дюшку открывали. Нас не было никаких заварух. Нас что, тоже мы туда пришли, значит, мы тетушки хотели Кличку сорвать эту. Пришли. Тиху... тоже тетушка получается, мы спортсмен. Ну, ну, нет, да, только с другой туда, стороны, да? Значит, Значит, пришли туда сразу не скрывая да они лес не закрывали ничего подошли спросили наши имена кто мы представились я конкретно вы представился, да, все значит нас не пустили в дом культуры вышел мэрный потом вышел саби и сказал мы не пускаем потому что боимся провокаций почему вы приш... здесь. да почему зачем вы пришли мы сказали что пришли задать вопросы касающиеся спорта то чем мы живем для нас это ну, смысл жизни, чтобы вы себя понимали. Они на наши вопросы ответили, вернее, ответа вообще не нашли, потому что в Каменск-Подольском партии «Свобода» не было сделано вообще ничего. Ну, ну спор, помочь спортсменам. А теперь, и вот началась эта заваруха там, да. Мы на, улице, да, то есть мы улице стояли здесь. в этот момент вот, че вот, че прямо че? возле него и с ним разговаривали. Когда все это закончилось, опять же, ко мне под... вы видели, да, подошли журналисты, сказали, зачем вы штурмовали Дом культуры? Когда я сказал, что в этот момент стоял с Мэрным людям стал неинтересен. Но буквально на следующий день куча фотографий, там, информации, что там чайка, тайквандисты, лоботюк, боксеры там штурмовали. Чтобы вы себе поняли, э, информация настолько искажена, что создается впечатление, что кому-то выгодно да, очернить нас и испортить нашу репутацию. Если бы кто-то пришел ко мне в спортзал и посмотрел на моих тетушек, вот от 4 лет там и максимально там до 16, до 17, и то их очень мало, несколько человек, то просто понял бы, что даже если, мы, нам, общем, что если, мы, что если бы мы, если мы даже хотели бы кого-то отправить, да, вот если бы хотели, тут некого просто-напросто. Плюс за все это время, ну, мы не будем ходить по улицам и рассказывать там, что мы кому-то помогали, да, чтобы к нам кто-то обращался. Если бы нас там не облили грязью под Домом культуры, мы бы все были бы на Майдане. Ну вот, когда 20 число или какое было, когда избиение это ночью было, когда хотели разогнать. Я утром, ну, всю ночь там на телевизоре, утром открываю Facebook и буквально вторая или третья там на главной странице сообщения читаю репост Увага, увага. Значит, колонна Титушек движется по улице. Институтской, по улице Институтской. На Майдан и наши фотографии из дома культуры. Нормально это вообще? Я прозрел вообще. Я написал тому человеку там, с кучей таких там ну, нецензурных выражений, что кто он и, и как он мог так поступить. У меня все это есть, кстати он удалил, но уже сделали где-то не знаю, наверное, с 30 или 40 репостов. Люди это все распространяли. Как мы можем относиться? Вот, пожалуйста, правый сектор, самооборона. К нам хоть раз кто-то подошел, да, вот просто люди с нами пообщаться. Как с тренерами, за которыми идет молодежь. С результатами. Мы, мы бы могли, наоборот, потренировать. У нас спортзалы, у нас инвентарь. Мы бы могли помочь. Но люди, ну мы им не интересны были. Даже до всех этих событий никто к нам не приходил, не спрашивал. Ребята, а может, вот у вас, да, какие-то тоже, как бы, вы, вам с нами вместе по дороге, там, по пути. Никто у нас даже этого не спросил. Никто не интересуется нашей жизнью. Что вы себе поняли, у спортсменов жизнь это просто жесть. Не, наша, наша жизнь, жизнь мало кто интересуется. Этом, и вот мы тоже сейчас прошли одно из кипот, требований, да, которые снять Сергея Кротика, и э, рамках, значит, с головы и спорта, и начальника и управления и там, или как там, мне, ну, потому, главный входит, там по и спорту и в городе. Обе так обе вот, чтобы себе поняли, он два месяца на этом посту два месяца. Он за два месяца сделал настолько много, что за всю жизнь, вот за всю историю незалежной Украины в этом городе столько для спортсменов сделано не было. Наведен порядок во всем. Я четыре с половиной года, четыре с половиной года отвожу детей на соревнования. За все это время ни разу городом не было потрачено ни одной гривны предыдущим начальником на Тайквондо в каменец Вот конкретно, сколько я президент. Президент Федерации. Ни разу.